Я хотел бы так, То, что У нас в комитете все проблемы местного самоуправления собираются, и комитет и хорошо знаком со всем спектром проблем, которые образовались в местном самоуправлении. А, как раз референдумное право, которого местном самоуправление было лишено, это является одним из очень крупных сегментов, потому что у нас в государстве существуют прямые прямая форма демократии, и тут, наверное, уже никто не будет спорить, что есть недолги, но оно работает. И мы находимся в избирательном поле, по сути по всей вертикали. И наличие такого института, как референдум, он необходим. Это практика во всем цивилизованном мире существует и местные референдумы очень важны потому что они могут решать те вопросы, которые как раз инициатива будет проявляться снизу вверх а основа местного самоуправления построение гражданского общества именно базируется на инициативе снизу вверх и построение самого, самой сути гражданского общества и базируется на этом мы э, постсоветское пространство проходим специфически этот этап поэтому скажем так, аккуратный, осторожный подход к этим вопросам, формирование институции и объяснение обучения, скажем так, тоже населения. К сожалению, нам приходится говорить о том, что нужно обучать население для того, чтобы они умели и знали пользоваться этими инструментами. Поэтому мне было очень приятно, когда круглый стол, который проходил в рамках комитета, он проходил не в тональности политического противостояния, а проходил в тональности профессионального, профессиональной дискуссии. И было со стороны и политиков, и профессионалов, которые занимаются ее вопросами. По сути, весь спектр вопросов мы собрали, обсудили, проговорили. И я выскажу мнение, потому что ответственность по принятию Данного законопроекта сегодня находится на комитете, и есть рекомендации наших коллег уже людей науки, которые этим занимаются практически каждый день, с тем, чтобы мы не откладывали его, рассматривали во втором чтении та работа в законопроекте, который сегодня есть в комитете на рассмотрение. Я придерживаюсь такого же мнения, буду убеждать своих коллег, чтобы мы в ближайшее время, на ближайшем комитете проголосовали и внесли уже на рассмотрение Верховного Совета что это законопроект во втором чтении, чтобы он был принят. Хуже всего, когда есть отсутствие этого, этого инструмента. И я хотел бы выставить собственное мнение, в чем я убежден, что инструмент, который сейчас состоится, вот не будет доработанный окончательный инструмент, которым мы пользовались десятилетиями. Это есть его базис. И ничего нам не мешает в него вносить изменения в зависимости уже от практики, которая образуется на территориях, образуется на местах, и сделать его удобным удобным, чтобы он был в правовом поле, практичным для как раз местного самоуправления, для громад, чтобы они этим инструментом научились работать, использовали его. И он был, был для них эффективен в жизни. Я считаю, что любой закон должен быть практичен, но он не создается. Поэтому мы, по сути, обозначаем его наличие, обозначаем его параметры, и будем дорабатывать его в последующем уже в плане его практичных, практичных моментов использования на разных уровнях. У нас в дис дискуссии звучали такие ноты, что вот значит а как только появится этот закон, значит все, все заработает и зацветет. Так не будет. Я противник, чтобы вот в каждом селе после появления этого законопроекта проводились местные, местные референдумы по любому вопросу. Потому что у нас есть, еще раз хочу посчитать, 7 прямая нормы прямой демократии, избирательного права. И нельзя делать так, чтобы закон о местном референдуме, скажем, снивелировал достижения государства в том, что уже существует. А наоборот, он должен быть его помощником для его, для его удосконаления, для его, скажем так, более, более глубинного осознания. Соответствующее, я хотел бы сказать, что тут противоречие, у людей, которые профессионально занимаются именно этим направлением, по сути ни у кого нет. Есть какие-то фаховые прения, но они касаются уже иногда даже, даже ну, сосоственного достижения. Кто-то в одном направлении, там, глубже специализируется в другом. Ну, это, это все мы урегулируем в рамках комитета. Поэтому Бессумовича, я хочу сказать, что комитет однозначно будет рассматривать его во втором чтении с теми поправками, с теми консультациями, которые мы услышали. И я хочу сказать, что всех своих коллег, которые проработали, они проделали колоссальный труд. Они не на словах, а на деле проехали всю Украину. Они не на словах, а на деле опросили население они не на словах, а на деле обучили население, которое активная часть, которая принимала участие в этой работе. Поэтому только лишь слова благодарности и мы сделаем все возможное для того, чтобы сотрудничество продолжалось и в другом направлении, потому что такое прямое взаимодействие между общественными организациями и политическими институциями, является комитетом Верховной Совета. целом, я считаю, что это очень большая перспектива, это мировая практика, в первую очередь, это европейская практика где как раз, э, когда мы говорим о том, что в Верховном Совете появляется много некачественных э, законопроектов, которые, по сути, ложатся на полки и никому не нужны. Вот как раз это тот прецедент, когда, э, по сути, и гражданское общество, и профессионалы, и общественные организации, и громадство целом. У нас на кругом стали было огромное количество специалистов, в сути, скажем в этом направлении, даже не знаю, кого не было. Мы были присутствующие все, и если мы прошли этот этап, открытый этап обсуждения этого всего, я думаю, что у этого закона есть большая перспектива. Значит, второй вопрос. Я хотел бы призвать еще раз и общественные организации, что после того, как законопроект заработает, чтобы мы продолжали работать в именно в этом направлении. Потому что референдумное право – это есть качество государства. Наличие референдумного права, использование референдумов и, скажем так, принятое решение на референдумах, это говорит о качественности и о том, что гражданское общество государство состоялось. Поэтому я еще раз хочу подчеркнуть, что наша совместная работа это не то, что мы выходим в законопроект выходим голосуется, и мы прекращаем работу. Я применю все возможные, какие у нас есть речи для того, чтобы способствовать вам в продолжении совместной работы в этом направлении. Сейчас хочу обратить внимание всего общества, что демократия это не пустое слово, демократия это образ жизни. И вот этого образа жизни существует правила жизни. Вот, референдумное право это, это та э, норма, которая делает скажем, первый шаг в построении э, скажем так, общественного сознания, которое вырабатывается в гражданском обществе как раз на первичных своих э, организациях имеется в виду в каждом селе, в каждом, в каждом районе. Референдумное право – это общность граждан, которая хотела бы донести свою точку зрения или реализовать какое-то какое свое мнение. Поэтому у нас такой практики скажем так, глубоко не было в Германии, такая практика, она превышает прямую демократию, имеется в виду референдумное право выше, чем избирательное право, но это работа всего общества на протяжении многих лет и эти решения. Такая же практика существует в Швейцарии и в других странах, где референдумное право считается базовым правом. Вот. Я хотел бы сказать, что наличие этого закона даст большой толчок уже развитию этого права и в Украине. Я буду лаконичен, уже вот, передам слово вам, профессионалам, для того, чтобы вы те вопросы, которые вы видели, слышали, и в конечном итоге вот доклад, ваш доклад на комитете он был сугубо профессиональным, выжимкой, в смысле, такие выжимки которые вы прошли за счет э, в какой период вы занимались уже больше года больше года поэтому год прямого общения как раз с населением я думаю что это есть доказательство ждали пока заработает верховный совет ну я думаю что у вас к комитету нет наоборот первый же день возможной работы рассмотрели его я думаю что он заработает со вторника и мы будем работать в этом направлении спасибо